Журнал «Лучшие компьютерные игры» представляет. При содействии официальных представителей межзвездного консорциума. При информационной поддержке аксакалов Телаара. Награнт. Земля ветра. Сиреневое небо и розовые облака под бледными звездами. Волшебные рассветы и печальные ночи. Это Награнт, земля ветра, последний осколок былых времен на погибшей планете Драйнор. Резкий контраст с чужеродными пейзажами северных болот и демонической долины Луны на востоке. Сюда приходят, чтобы заработать денег и опыта. Но тот, кто хоть раз увидел переливы красок на палитре рассветного неба Награнда, навсегда влюбится в этот зеленый кусочек земли на краю бездны. Это священное место для многих орков. В древние времена, когда племена орков еще не попали в рабство демонам и колдунам, здесь были земли почитаемых предков. Говорят, именно из этих мест пошли шаманские обряды и традиции, не забытые орками и поныне. От тех эпох остался памятник — трон стихий на берегу озера Небесной Песни. Замшелые, бесформенные, но, несомненно, обработанные лапой орка камни выстроились в круг на этих островках. Земля здесь выложена странными фигурами из булыжника. Иероглиф или древний тотемический знак напоминает формой якорь. Два драйней-шамана и женщина-орк стоят в центре трона стихий, а вокруг них неспешно бродят 4 беспокойных духа. Это дух камня, гигантская ожившая скала с зеленоватыми кристаллами. Это воплощенная ярость воздуха, грозный вихрь Каландрии. Скованная магией вода, сыплющей брызгами оборий. Посмотрите на его чудесные браслеты. В аквамариновых камнях словно отражаются океаны, которых уже никогда не будет на осколках Драйнора. А это стихийный дух огневик. Природа и ее 4 стихии, слитые воедино, источник силы древних шаманов. Подобно синим птицам над ними и над озером летают небесные птицы рух. Конечно, не все стихийные эманации готовы терпеть присутствие эльфов и даже орков, не говоря уже о гномах. Уже на этих скалах с живописными водопадами вокруг плато стихий разгуливают злобные духи воды. Добраться сюда можно по воздуху, и, казалось бы, кому нужны эти существа? Но и Альянс, и Орда регулярно посещают эти места. На духов идет охота. Из-за ценных пылинок их будут истреблять и днем, и ночью. В последнее время духов здесь стало заметно меньше. Надеюсь, полное истребление им не грозит.
Судя по дымящейся земле и маленькому кладбищу Дрейнеев, здесь недавно произошла катастрофа. Впрочем, внешние земли этим не удивить. Все они одна сплошная катастрофа. То, что Награнд остался цветущим и зеленым после катастрофы, произошедшей 20 лет назад, настоящее чудо. Даже на обломках земли, парящих высоко в небе, растут деревья. В почве время от времени можно заметить останки ископаемых животных, а корни крупных деревьев не просто торчат наружу. Очень скоро они могут разорвать такой непрочный и маленький воздушный островок. Знаю я орка, который не выпалол вовремя 3 кустика. Есть сведения о том, что после катастрофы, разорвавшей планету Дрейнор, к восстановлению Награнда приложили руку друиды Ценария. Если так, то многое становится понятным. Но точны ли эти сведения, мы не знаем. Архидруиды и сын Ценария Ремовос от комментариев отказались. Иногда на летающих островах можно найти свидетельства о том, как развлекаются орки. Вот здесь, например, они состязались в метании секир. У того, кто бросил этот топор, с глазомером дела обстояли неважно. Вообще, местные орки – удивительные существа. Племя Магар, например, может похвастаться удивительным цветом кожи. Издали такого орка можно даже принять за загоревшего человека. Магар – одно из немногих племен, не попавших под власть демонов Пылающего легиона и ухитрившихся при этом уцелеть. На холмах в Междуречье они выстроили поселение Городар, названное по имени Горада Снежного Волка, отца Дуратана и дедушки нынешнего правителя Орды Трала. Городар с его глиняными постройками, красным орнаментом и круглым колизеем – очень красивое место. Жаль, что эльфов здесь очень не любят. На земле периметр города охраняют защитники из числа Магар. В воздухе дежурят тролли на летучих мышах. Реакция у них замедлена, но все равно они очень опасны. Все, что я могу себе позволить, это сесть на край воздушного острова и посмотреть на город издали. Хотя Магар славится дружелюбием, это все же орки. Именно они выстроили неподалеку от Городара арену, кольцо испытаний, место для смертельных поединков. Здесь Таурен может затоптать орка, а человек расправится с беззащитным гномом. Воинственных орков не изменить. Другое дело мы, Альянс. Нам нужен мир, и желательно весь. На юге Награнда, на краю глубокого ущелья, дрейнеи расы сломленных выстроили Телаар. Посмотрите, как прекрасно архитектура дрейнеев вписывается в зеленый пейзаж Награнда. Мы мирные гуманоиды, но стражи Телаара не дремлют, патрулируя висячие мосты. Иногда пешком, порой верхом на традиционных слонах-эриках, которые в дикой природе встречаются именно здесь. Несмотря на торчащие спины и свидетельствующие о деградации щупальца, сломленные дрейнеи – очень милые существа и вовсе не кровожадные. Да-да, ничуть не кровожадные. Просто им надо как-то тренироваться перед сражениями за город Халаа, жемчужину Награнда. Вот он, этот город, выстроенный в центре всей области на высокой горе. Видите, по постройкам, Халаа – исконно дрейнейский город и всегда по праву принадлежал Альянсу. Однако недавно в погоне за наживой и вообще за всем, что плохо лежит, город атаковали эльфы крови.
Мы бы защитили город, тем более, что он укреплен естественным путем. Посмотрите на эти мосты. Их было бы легко оборонять даже без этих ветряков. Но эльфы пошли на подлость. Они установили на внешних обрывах посты с мантикорами и начали бомбить город боеприпасами чудовищной мощи. Дрейнеи никогда не поджимают хвост в случае опасности. Но даже эти храбрые защитники города, 15 стражей, не могут выдержать долгую бомбардировку. Теперь город то и дело переходит из рук в руки. Орда пытается взять жемчужину Награнда силой и хитростью, но никогда не потерпит альянс, чтобы на этом бревноподобном древке вместо нашего синего стяга развивался флаг Орды. И бьются герои под этими небесами и воздушными водопадами за право владеть Халаа. Побеждают обычно те, кого больше. Но вся эта возня вокруг спорной территории очень не нравится ученым, которые в обмен на ценные вещи принимают у населения алмазную пыль. Именно за этой пылью охотятся эльфы крови. Давайте же отправимся из города на юго-запад вслед за призраками орков. Эти потусторонние существа, древние предки нынешних Магар, один за другим идут через мосты Халаа по дороге к этому белому камню. Это гора Ошаган, что в переводе с орочьего означает «гора духов». Правда, издали похоже на известняк? Очень похоже. Однако Ошаган состоит из чистого углерода. Это алмазная гора, возможно, самый большой кусок алмаза во всей Вселенной. Говорят, что это остатки космического корабля, на котором Дрейнеи прибыли на планету, спасаясь от демонов Саргераса. Но к слухам следует относиться с осторожностью. Просто посмотрите на Ошаган. С какой стороны ни взглянуть, на корабль не похоже. Однако ясно, что этот алмаз здесь находится с незапамятных времен. Племена древности поклонялись горе духов. Отсюда эти таинственные многометровые знаки на земле. Их смысл неизвестен. Старания древних мастеров письма по земле вызывают уважение, но только не у этих эфирных существ. Да, они, как и эльфы крови, пришли сюда за алмазами. Кристалл таких размеров собрал не только духов из бездны, но и искателей сокровищ из самых дальних уголков космоса. Они называют себя Вирани. Это настоящие разбойники и мародеры, просто космические пираты. К счастью, не все эфириалы – злодеи. Рядом на пригорке обосновались честные торговцы, представители космического консорциума. Как видите, эфириалы состоят из чистой энергии звезд. Их форма лишь в общих чертах обозначена одеждой и бинтами. Даже в контейнерах у них хранится энергия. Но против алмазов они не возражают, особенно против кристаллов, отобранных у злых Вирани. Ценная слоновая кость бивней эликов тоже привлекает консорциум. Интересно, на каких далеких планетах они ее продают? Об этом мы вряд ли узнаем. Представители фирмы и приходят, и уходят через свои круглые порталы. Для переноса чистой энергии не нужны громоздкие сооружения и магия Медива. Спускаться к алмазу лично торговцы не хотят. Во-первых, для этого можно подключить героев. Во-вторых, вокруг скалы бродят куда более страшные и опасные существа, чем конкуренты и даже налоговые инспекторы. Огромный, голодный и злой Грон наматывает круги по полю, устилая его слюной. Бьют его часто, несмотря на то, что он сильный и страшный. А все потому, что за этого непривлекательного Грона объявлена огромная награда.
А что до этого белого Бантара, то за ним тоже идет охота, но уже не из Телаара, а с северо-востока на Гранда, где обосновалась экспедиция знаменитого охотника и писателя Хеммета Нессингера. Вот он какой, прямиком из джунглей Азерота. Заглянуть к нему на огонек стоит хотя бы для того, чтобы почитать знаменитую книгу «Зеленые холмы мыса Шипа». Вместе с Хэмметом его верные напарники, грозный Таурен по прозвищу Фитц и Гарольд Лейн. Сейчас он мается ногой и бредит от неизвестного яда, попавшего в царапину. Попытка обстреливать живность с воздуха закончилась для него не очень удачно. Так что охотиться придется нам на птиц рух, на этих косматых быков и на диких винторогих козлов системы Толбук. Эти время от времени пытаются отомстить Хэммету и нападают на его лагерь. Вот так. Козлы — храбрые животные, но против Фитца одной только храбрости мало. Пока сражаются Альянс с Ордой, а Хэммет стреляет всякую живность, местные жители тоже не могут ужиться друг с другом. Пестрая компания из драйнеев и людоедов. Северные воюют с южными, восточные подставляют западных. А у озера Солнечного драйнеи из племени темной крови напали и разграбили деревню орков, сбросив тела в воду. И все это перед лицом извечного врага, демонов Пылающего легиона, которые уже оккупировали западные обрывы на Гранда. Их лагерь там, к северу от древнего кладбища орков, где за призраками присматривает пожилая арчиха. Передовая база Пылающего легиона. Выжженная земля, зеленый дым и зловещие механизмы. Маленький портал, затаившийся в сумеречном ущелье, и вот этот демон Эридар Редедрон. Если это не повод для беспокойства, то что же? И кто сейчас скажет, для какой цели служили эти древние изваяния, нынче висящие над пустотой Нижнего мира? Они очень похожи на те, что стоят по обе стороны великого темного портала. Еще одна загадка, на которую мы вряд ли найдем ответ. В ту же бездонную пропасть обрушиваются отравленные легионом водопады. Бесконечный поток от жизни к смерти, от зеленых равнин на Гранда к первозданному хаосу. Этим зеленым полям и деревьям, этой волшебной луне на полнеба и этим озерам угрожает опасность. Но мы можем встать на защиту Награнда, и демонам ни за что не взять верх, пока есть мы, отважные воины Альянса и храбрые герои Орды. Спи спокойно, Награнд. Мы стоим на страже. Смотрите в следующих выпусках. Долина лунной тени от крепости Диких Молотов до Черного храма. Я вижу мертвецов, и им это не нравится. Драконы во тьме. Вечный шторм. Результат зловещих магических экспериментов. Зеленые чудеса среди мертвых скал. Гоблины в космосе и звездные корабли Наару. Все это в клубе игропутешественников.